우리가 이제 수요 예배 말씀을 우리 러시아어 통역으로 하고 또 영어 통역으로도 이렇게 말씀이 지금 증거되고 있습니다. По средам сейчас мы переводим на русский язык и также на английский язык. 왜냐하면 우리는 237로 갈 것이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы собираемся идти в дальнейшие до 237 стран. 그리고 아무도 갈 수 없는 또 가지 않고 있는 5천 종족을 향해서 가야 되기 때문에 그래요. И также мы должны идти к 5000 племен, кто не может пойти. 그래서 우리 렘넌트들이 가능하면은 좀 한 나라에 나의 한 나라 이렇게 집중할 수 있는 그런 기도를 좀 하는 게 좋고요. По возможности было бы хорошо, чтобы ремнанты могли держаться за какую-то одну страну и вот молиться за эту страну. 또 이제 가능하다면은 최선을 다해서 적어도 한 나라 언어는 좀 이렇게 좀 할 수 있어야 되지 않는가. И по возможности, чтобы вы на каком-то иностранном языке, чтобы могли тоже говорить. 정말 복음에 대한 동기를 가지고 이렇게 하잖아요. 그러면은 나는 최선을 다해서 하는데 내 능력 이상의 것이 나타나요. Когда мы делаем с мотивами благой вести, тогда, знаете, превышая все мои таланты, так скажем, способности, она превышается. 요셉을 비롯한 성경의 7 렘넌트들이 자기의 하는 일에 어렸을 때부터 최선을 다했는데 그게 세계 살리는 거로 나타난 거예요. Все ремнанты, которые написаны из Библии, также и Иосиф, они в своем деле, получается, делали очень хорошо, все как могли, и это происходило очень хорошую пользу. 요셉도 그렇고 다윗도 그렇잖아요. Как Иосиф и также и Давид. 자기가 하는 일 또는 업 여기에 최선을 다하면서 300%를 준비했단 말이에요. В своей работе или в своей деле они, получается, 300%, получается, они вкладывали, они делали все возможное в этой работе. 그렇게 해서 이 사람들이 성공한 게 아니에요. И не из-за этого они имели успех. 성공은 저절로 따라온 거지. Успех просто пришло. 성공은 목적도 아니고 목표도 아니었거든요. Успех — это не цель, это не какой-то план. 근데 그게 바로 시대를 살리고 세계복음화 하는 걸로 연결된 거예요. Но это, получается, пришло в евангелизацию всего мира. 그게 이제 진짜 렘넌트죠. И это есть настоящий ремнант. 어른들도 그런 렘넌트가 돼야 И 되고요. взрослые тоже должны быть такими же ремнантами. 근데 우리 렘넌트가 너무너무 공부를 잘하고 하버드 대학교를 가고 세계 초인류 회사에 취직해갖고 성공했다? 그거 렘넌트 아니에요, 그거는요. Наш ремнант, например, очень хорошо учился, потом образование хорошее, потом Гарвардский университет поступил, потом в хорошую компанию. Я не скажу, что это прям это ремнант. 그거는 그냥 교회 다니는데 공부 잘하는 학생이지. Это просто студент, который, получается, хорошо учился и ходит также в церковь. 그래서 우리의 업이 현장성, 미래성으로 가야 되는 게 그 이유예요. И поэтому наша работа должна быть, имея места действия в сердце, и также, чтобы пришло к будущему. 자, 그런데 이제 이게 만만치는 않죠. 우리가 연약하기 때문에. Это, конечно, нелегко так сделать. Почему? Потому что мы слабые люди. 우리에게 끊임없이 어려움이 찾아와요. У нас всегда приходят трудности. 이 문제가 참 많이 오잖아요. Много проблем приходят. 이 갈등도 많이 오고요. Конфликтов много есть. 많은 이 위기 상황들도 오고. Разные кризисы тоже приходят. 어쨌든 이 어려움들이 참 많이 찾아온단 말이에요. Эти трудности, они очень много приходят. 이때에 뭐 해야 되는지 아세요? И знаете, в такие моменты что нужно делать? 질문하라고 그랬어요. Говорится, спрашивай. 반드시 질문해야 돼요. Непременно нужно спрашивать. 하나님, 왜 이 문제가 나에게 왔습니까? Надо спросить, Бог, почему эти проблемы ко мне пришли? 질문 안 하고 다른 거 하면 안 돼. Нельзя, не спросив, делать что-то другое. 질문을 해보고 하나님이 답하는 거에 내 액션을 취해야 돼. Нужно спросить у него, и от его ответа нужно мне действовать. 뭘 질문하냐? Что спрашивать? 하나님의 절대 계획이 반드시 있단 말이에요. Непременно есть абсолютный Божий план. 그래서 하나님의 절대 계획이 너무 귀중해요. И абсолютный Божий план, он очень драгоценный.
우리가 그냥 교회 다니는 사람일 것 같으면 질문 안 해도 돼요. Если мы просто люди, которые ходят просто в церковь, тогда даже не нужно спрашивать. 우리는 세계복음화를 해야 되기 때문에 하나님의 절대 계획을 알아야 돼. Мы, так как будем вести евангелизацию всего мира, поэтому мы должны знать абсолютный Божий план. 종교인은 이 문제 생기면은요 오로지 문제에만 집착해 갖고 이제 기도하죠. Религиозные люди, когда эти проблемы приходят, они прям зацикливаются, получается, на этом и только молятся из-за этих проблем. 여러분, 그리고 이 문제 해결에만 이렇게 이 목표를 두고 기도하면은요 그게 종교인이에요. И если ты только держишь за эту проблему и постоянно молишься за эту же проблему, это просто религиозно. 성경의 7 렘넌트들을 보세요. Посмотрите на 7 ремнантов, которые говорится в Библии. 단 한 번도 지금의 문제 해결해 달라고 기도하지 않습니다. Ни разу они не просили в молитве, чтобы разрешились эти сейчас проблемы. 왜냐하면 하나님의 절대 계획이 있는 거니까요. Почему? Потому что абсолютно Божий план есть. 이렇게 해서 여러분 하나님의 절대 계획은요 제가 볼 때 한 가지예요. И я так думаю, что только одно в этом. 아마 하나님의 절대 계획은 이걸 겁니다. 오직 Это есть вот это, только одно, только. 복음도 오직 기도도 오직. Чтобы благая весть была только, и чтобы молитва была только. 왜 이제 이 오직이냐? Почему это только? 이 오직에 대한 이유가 있습니다. Есть причина, почему нужно делать только. 그동안 우리의 오직은요. 오직과 이 복음은 이 희미하고 대강이고 뭔가 섞여 있는 오직이야. 오직이 아니죠. У 그러니까. нас до этого не было вот это только благая весть. Благая весть, она была, но она была такая поверхностная или там смешанная с чем-то другим. 이것이 완전하게 오직이 되고 더 오직이 되고 100%좀 오직이 될 수 있도록. Чтобы это превратилось в совершенную, и также, чтобы больше было, чтобы это было действительно единство только. 그래서 하나님의 절대 계획은 일단 내가 뭘 하기 전에 오직이 되기를 원하십니다. И в Божьем абсолютном плане Он всегда желает, чтобы у нас получилось только. 어제 어떤 장로님이 그런 고백을 하더라고요. Один вчера пресвитер так исповедовал. 너무 경제 때문에 힘들었대요. Из-за экономики ему было очень тяжело. 정말 죽는 것보다 더 힘들대요. Ему было настолько тяжело, что он хотел умирать. 해결책이 전혀 보이질 않는 거예요. Не видел разрешения этих проблем. 그래서 진짜 기도로 죽기 살기로 하나님 앞에 이제 대든 거예요, 그냥 계속해서. И вот он начал очень сильно молиться перед Богом. 근데 이제 주일날 설교 때 이분이 은혜를 받았대요. Но он в воскресенье, получается, слово кафедры получил благодать. 아, 내가 하나님한테 안 물어보고 무조건 이 어려움 해결해 달라고 기도했구나. Я у Бога даже не спрашивая, просто просил, чтобы Он разрешил эти 내가 трудности. 너무나 입술로 많이 죄를 지었구나. Я, оказывается, много согрешил своими устами. 나만 잘하면 되겠구나. Достаточно мне только хорошо 그거를 делать. 깨달았대요. Он осознал это. 그래서 기도를 바꿨대요. И поэтому он поменял молитву. 하나님 이 어려움 더 오래 끌고 가 주십시오. Бог, сделай так, чтобы эти трудности еще дольше шли. 해결 안 돼도 좋습니다. Ничего страшного, если эти не разрешатся 내가 проблемы. 진짜 오직이 될 때까지 하나님 이 어려움 계속 나한테 허락하십시오. Пока у меня не получится это только, сделай так, чтобы эти трудности постоянно 그거를 были. 아들과 함께 기도하기 시작했대요. Он начал так молиться вместе с сыном. 참 귀중하죠. Очень 이 драгоценно, да? 고백이 너무 이게 참 너무너무 감사하다 이런 생각이 들더라고요. И действительно благодарил за то, что вот эти трудности есть. 절대 안 죽어요. Ни в коем случае ты не 절대 안 умрешь, 망합니다. не придешь к краху. 망해도 괜찮은데 망해도 망한 게 아니야. Если даже придешь к краху, ничего страшного, но крах это не есть конец. 실패해도 실패한 게 아니에요. Поражение это это не поражение. 내 오직 하나님 소망은 이거밖에 없거든. 오직하는 사람. У Божья надежда, Божье желание это только вот это, тот, кто будет делать только. 근데 이 오직이 지금 아직도 우리는 이렇게 희미하거나 뭐가 대강 오직이고 뭔가 섞여 있는 오직이란 말이에요. Но у нас вот это не получается единство. У нас всегда она смешанная или 그래서 поверхностная. 차츰 우리가 이렇게 가기를 원하십니다. И Он желает, чтобы мы отсюда пошли туда. 그러려면 반드시 하나님께 질문하는 과정이 있어야 И 돼요. поэтому непременно нужно вопрос делать. 그래서 제가 이거를 하나님이 깨닫게 하셔갖고 저는 즉각적으로 여호와를 위하여 단을 쌓는 그 말씀을 준비하게 됐어요. И также я как понял сразу, я ради Божьей жертвенника, получается, я начал 그래서 이제는 слово 아예 подготавливать. 하루에 2-3번씩 갑니다. А теперь я, знаете, в день даже 2-3 раза иду. 뭐 하러 가느냐? Что делаю? 그냥 기도만 해요 지금. Просто молюсь. 근데 계속 기도만 하니까는
나의 오직도 이게 내가 좀 이런 섞인 거 희미한 거 대강의 이 오직이 있다는 게 많이 발견되더라고요. И когда я это делаю, я начинаю выявлять то, что у меня не получается все это только. Иногда оно просто не единственно находится. 근데 계속 기도하다 보니까는 처음부터 끝까지 전부 다 나만 문제예요. И когда вот постоянно молюсь, я понимаю то, что проблема это есть я. 그래서 하나님 앞에 이제 그거를 고백하기 시작을 했습니다. И поэтому начала я перед Богом исповедовать. 그런데 이 문제가 없어진 게 아니고 이게 감사로 진짜 바뀌기 시작해요. Но эта проблема не то, что она исчезла, она наоборот превратилась в благодарность. 잠깐인데 저 자신이 굉장히 내가 더 오직이 됐어요. И за это, наоборот, я стал вникать больше в только. 그래서 오늘도 이제 날씨 뜨거운데 땀 엄청 많이 나는데 너무나 몸이 가벼운 거예요. Сегодня тоже было очень жарко, много пота проливал, но тело себе чувствовалось очень легко. 그냥 감정적으로 그런 게 아니고요. 영적으로도 이 심적으로도 굉장히 평안함이 오더라고요. Это не просто то, что я так ощущал, просто, знаете, даже и духовно, и даже просто вот покой у меня был на 그래서 душе. 아까도 잠깐 우리 청년들하고 몇 명하고 잠깐 포럼을 하는데 정말 이 깊은 포럼이 나오더라고요. И мы с молодежью тоже форум проводили, и знаете, хоть это было малое время, но было это глубокий форум. 근데 이제 이 질문을 언제까지 해야 되냐면요. 답이 날 때까지 질문해야 돼요. Но этот вопрос вы должны до какого момента делать, пока вы не сделаете ответ. 근데 요 질문하는 과정을 좀 이렇게 잘 안 하잖아요. 그러면 요 희미하고 대강 섞여 있던 오직마저도 또 안 돼. Но, знаете, если не делать 거꾸로 этот 가요, вопрос, 거꾸로. тогда будет, опять же, наоборот, вы будете назад идти, так не получится единство. 계속 진짜 오직으로 가야 되는데 그나마 있던 오직도 또 빠꾸로 가면 백으로 가면 안 되잖아요. И так не получается только, а тут еще же нельзя, чтобы это еще было слабее. 우리 하람 자매하고 그다음에 우리 청년들 몇 명이서 한적한 곳으로라고 하는 노래를 이제 작사 작곡을 지금 작사는 제가 했고 이제 하고 있어요. 그 작업을 하고 이제 1차적 한 거를 제가 들어봤어요. У нас некоторые молодежи, получается, я написала, получается, стих, и они это делают, получается, в песню превращают. И некоторые они вот написали уже. 제가 음악성이 아주 나쁘지는 않지만은 그래도 나는 음악 전문가에 비하면은 아주 아무것도 모르는 사람이잖아요. Я, конечно, не музыкант, но и также я не скажу, что я вообще не понимаю музыку. 근데 음악적으로는 어떤지는 잘 모르겠어요. Если честно, по музыке я не знаю, как это. 여러 번 이제 들어보면 알겠죠. Но если несколько раз послушаю, наверное, пойму. 주일날 아마 특송 월급 한다고 그러더라고요. Говорят, в воскресенье, наверное, будут особенным номером его 근데 진짜 восполнять. 감사한 게 있어. Но есть то, что я благодарю. 철저하게 이거는 기도 24 가운데 나온 거다. Это то, что произошло в молитве 24. 그리고 입술의 고백에서 나온 가사다. И это есть стих, то, что я вот, получается, своими устами 또 исповедовал. 실제로 한적한 곳을 거의 매일 가면서 이제 이렇게 이제 생각해낸 그 가사란 말이에요. И вот, находя покойное, простроенное место, вот думая, вот получается, я написал эти стихи. 그래서 기대가 되어집니다. И поэтому есть надежда. 여러분들이 진짜로 이 부분은 누구에게나 예외가 없거든요, 이거는요. Насчет этого у каждого может быть. 왜냐하면 끊임없이 이 문제 속에 우리 있잖아요. Почему? Потому что мы постоянно же в этих проблемах. 이때 오직에 대한 답이 내릴 때까지 정말 끊임없이 하나님하고 대화해야 돼요. И пока вот это только вы не выявите ответ, постоянно общайтесь с Богом. 이까지 눈에 보이는 거 문제 해결되든지 말든지 이게 질질 끌든지 바로 끝나든지 그거 상관없이 계속해서 하나님의 절대 계획 바라봐야 돼요. Вот эти видимые проблемы, хоть они и будут долго, и даже если они не исчезнут, всегда взирайте на Бога. 어떻게 여러분 80년 기다릴 수 있습니까? Как можно ожидать 80 лет? 기다리다가 그냥 돌지요. Просто ожидая, и можно с ума сойти. 하나님 필요하면은 모세 80년 기다리게 했거든요. Ну, если нужно, Бог сделал так, что Моисей ожидал 근데 우리는 80 лет. 너무 조급해. Но мы постоянно спешим. 야곱이 이스라엘 될 때까지 20년 기다렸잖아요. Яков, чтобы стал Израилем, он ожидал 20 лет. 20년 동안 얼마나 억울합니까? 20 лет, конечно, это тоже 그 нелегко. 자기도 속이는 거 고수인데 더 초고수를 만나갖고 죽도록 고생하잖아요. Он хорошо также обманывал, как человек, но и он встретился с человеком, который еще лучше обманывает его. 그것도 자기 엄마의 오라버니 외삼촌한테 그렇게 쏘가갖고. И это получается из-за матери, получается, из-за дяди, получается,
родственника. 여러분 길어도 긴 게 아니에요. Если даже кажется, что это долго, это недолго. 오직이 올 때까지 한번 해보세요. Попробуйте, пока не придет вот 뭐 우리가 только. 바쁠 게 뭐 있습니까? Нам же незачем спешить. 어차피 세계복음 하다 갈 건데. Все равно мы будем делать евангелизацию всего мира. 그래서 오직이 될 때까지 기다리는 게 제일 빠른 거예요. И поэтому пока не получится только ожидать, это вот самое 그래 то. 여기에서 하나님이 안심하시고 25시의 일을 이제 보여주시잖아요. И Бог тогда будет утешаться и будет показывать дела 25 часов. 이거 안 왔는데 뭔가 하면 안 돼요. Это не пришло, но что-то делать нельзя. 그러면 고생을 더 많이 한단 말이에요. Тогда вы больше будете страдать. 여러분 오늘 삭개오러 가는 사람을 살펴볼 거예요. Мы сегодня с вами рассмотрим о человеке Захеи. 이 수요일 날 이거 영어로 이렇게 판서하면서 사람 이름 내가 많이 알게 됐어요. 이게 삭개오를 이렇게 쓸 줄을 누가 알았겠어요. По средам то, 이거 что я 덤으로 пишу 그냥 이거 알아지는 것 같아. на английском языке, я начинаю изучать больше то, что так имя пишется на английском языке. 삭개오라고 이렇게 써요. Захей так пишется 아마 на 요거 안 английском. 보여주고 삭개오 요걸 요대로 이렇게 바르게 쓸 수 있는 사람은 잘 없을 거예요. Наверное, не каждый так напишет правильно на 근데 английском 어쨌든 이게 뭐 языке. 전혀 중요한 건 아니고 Но это не важно. 여러분 오늘 누가복음 19장 1절로 10절 우리 Луки 삭개오에 19. 대해서 좀 살펴보겠습니다. Луки 19 глава, с 1 по 10 стихи. 삭개오는 그냥 보면은요 성공한 사람이에요. Захей, если просто посмотреть, он имел успех. 그 부자예요. Он богатый. 조금만 노력하면은 다 자기 돈이야. Если чуть-чуть он даже постарается, и все эти деньги становятся его. 물론 나쁜 짓이죠. Да, это, конечно, плохо. 자기 민족을 이렇게 이제 자기 민족을 이렇게 갈취하는 거잖아요. Он, получается, как-то использует, так скажем, свой народ. 그리고 우리나라 사람들이 일본의 옛날 앞잡이 하는 것처럼 로마의 앞잡이 해야 되잖아요. И так получается, нужно, получается, опережать этот Рим. 그러니까 이 사람이 돈은 되게 많단 말이에요. У него денег было очень много. 많이 세금 거둘수록 다 자기 재산이야. Чем больше, получается, он брал налогов, все это его было. 로마 정부에다가 내는 그 금액만 하면 나머지는 다 자기 거잖아요. Только там Римской империи немножко отдать, и остальное все это было имущество его. 얼마든지 돈을 벌 수 있죠. Можно много денег заработать. 근데 이 사람 갈급한 사람이야. Но он был жаждущим. 왜 갈급하냐? Почему? 일단 제일 힘든 게 자기 식구들, 친척들로부터 따돌림 당하는 거잖아요. Потому что ему было тяжело, его родственники и также его семья, получается, его отдаляли. 그리고 이스라엘 사람이면서 이스라엘 민족들한테 손가락질 당하는 사람이야. Он человек Израиля, но все равно народ его, получается, оскорблял. 나라를 팔아먹는 사람이다. 그거를 매국노라고 하잖아요. 매국노 손가락질을 당하는 거예요. Получается, на него пальцами его так показывали. 여러분 그렇게 되면은요 돈이 뭐 그렇게 중요하겠습니까? Если раз уж так, тогда деньги почему важны? 얼마나 마음이 괴롭겠어요. Представьте, как ему было тяжело. 얼마나 또 외롭겠어요. Одиноко, наверное, было. 얼마나 마음이 힘들겠습니까? Ему было на душе очень тяжело. 괜히 돈은 많은데 비참하지요. Денег много, но так тяжело ему было. 사실 뭐 나라를 팔아먹는 그 앞잡이 노릇하려면 얼마나 괴롭겠어요. В каком-то мере, скажем так, он продает свой народ, 갈급하죠. жаждущий. 이 사람이 예수 소식을 들은 거예요. И он услышал о Иисусе. 이때 삭개오는 체면이고 없어요. И тогда Захей просто все отдал. 그 뭐 지금으로 말하면 뭐 세무서장쯤 된다고 할 수도 있는데 Сейчас можно сказать, что он даже высокопоставленный 남들이 такой человек. 쳐다보건 말건 상관없어. Ему не было разницы, кто-то смотрит или на него, или 그래서 нет. 뽕나무 위에 올라간 거예요. И он поднялся поднялся на эту дереву, 예수님 보려고. чтобы посмотреть на Иисуса. 너무 갈급한데 예수님만이 소망이야. Был жаждущим, поэтому Иисус являлся для него только надеждой. 여러분 우리 единственной. 인간에 이런 갈급함이 있다는 거는요 축복의 시작입니다. Если есть у нас такая жаждущее сердце, это означает, что есть начало благословения. 우리는 구원 받았잖아요. Мы же с вами получили спасение. 구원 받은 이후에도 우리는 계속 이렇게 갈급해야 돼. Получили спасение, и постоянно мы также должны быть жаждущими людьми. 한순간도 하나님의 은혜가 아니면 나는 살 수가 없다. Жаждущим то, что если ни одна секунда покинет мою благодать Божия, я не смогу прожить. 제가 한적한 곳에 가면서 끊임없이 하는 기도가 바로 그겁니다. И я об этом постоянно молюсь, когда я хожу, получается, на 근데 место 그 기도할 때 простойное. 되게 마음이 좋아요. И когда я так молюсь, у меня сердце очень покойно. 내가 이렇게
실제로 의지할 수 있는 하나님이 있다는 게 얼마나 감사한지. Хорошо ощущаю и благодарю то, что я реально себе могу полагать на Него. 이제는 그 하나님이 막연한 하나님이 아니고 나하고 많이 친밀해진 하나님. А теперь этот Бог, который очень близко ко мне стал, близким другом. 그리고 이제는 조금씩 이제는 대화가 통하는 그 하나님. А теперь такой Бог, который получается с Ним общаться. 그 하나님 앞에 이걸 이제 알 수 있다는 게 너무 감사한 거예요, И 이게. перед этим Богом, то, что я могу Ему что-то сказать, говорить, это очень благодарю. 이 삭개오라고 하는 사람 우리가 이제 뭐 잘 알고 있잖아요. Мы же хорошо знаем о этом человеке, о Закхее. 근데 공교롭게도 이 사람 이름 뜻은 또 실제 이 사람 하는 일은 좀 사람 좀 지저분하잖아요. 좀 야비하고 좀 그렇잖아요. В реальности его дела такие, так скажем, не очень чистые. 그리고 옳은 사람이다, 정의로운 사람이다 이런 뜻이에요. Но его имя означало, что чистый, праведный. 이 삭개오는 여리고의 세리장이다. И он был, получается, начальником мытарей в Ерихоне. 이 세리장을 텍스 컬렉터라고 돼 있어요. 텍스 수집가 이렇게. Так скажем, тот, который налоги, получается, брал. 여리고 지역에 있는 그 사람입니다. Это человек, который был в Ерихоне. 그리고 이 사람은 부자다라고 이제 성경에 얘기하고 있어요. И в Библии говорится, что был он богатый. 이 사람이 결국에는 이 그 로마 정부에 이렇게 이제 협력하는 이제 그런 사람이에요. Это тот человек, который сотрудничал с римскими властями. 지금 로마의 그 식민지 이스라엘이 지금 로마의 식민지잖아요. Израиле можно увидеть то, что власти есть. 우리나라가 일본의 식민지였던 거 그때 생각하면 되죠. Просто так подумать можно. 그리고 이 사람은요. 자기 동족 유대인들을 갉아먹는 사람이야. И этот тот человек, получается, также мучил иудеев. 그래서 이 사람은 늘 오버해 갖고 찰지를 하는 사람, 세금을. 이 세금을 과다하게 징수하는 사람이죠. И взимал чрезмерные, получается, налоги с граждан. 아니, 원래 받아야 되는 세금보다 많이 받으면 많이 받을수록 다 자기게 되니까는. Но чем больше он получает эти налоги, тем больше ему уже приходит 그래서 доход. 사실은 아무리 돈을 많이 벌어도 마음은 아무리 인간이 양심이 있기 때문에 얼마나 괴롭겠어요. Но все равно это же человек, поэтому наверняка ему тоже было не очень комфортно. 그러니까 당연히 이 유대인들한테 같은 동족들한테 미움을 당할 수밖에 없죠. И из-за этого иудеи, получается, его не любили. 이 사람이 이렇게 좀 안 좋은 이제 이 그 일을 하고 있단 말이에요. И, так скажем, не очень хорошие дела он делал. 근데 이 속에서 그냥 인생에 그냥 만족을 찾고 살 수도 있는데 이 사람은 하나님의 은혜가 있는 사람이에요. Но он мог бы достаточно в этом жить, но он был человеком, у которого была Божья благодать в 이 нем. 갈급하다 이 말은요. 그래도 은혜가 있는 사람이에요. Жаждущий, это что означает? Тот, который и у него все-таки есть благодать. 아마 자기도 고민을 많이 했겠죠. Скорее всего, он тоже много думал. 내가 언제까지 이렇게 살아야 되냐. До какого момента мне так нужно 내가 жить? 내 민족들을 저렇게 고생시키면서 돈 뜯어내면서 이렇게 내가 이 돈 벌고 살아야 되겠냐. Я что, так должен постоянно мучить народ и так жить? 아마 자기 잘 생각하면은 좀 비참하겠죠. Наверняка ему тоже было неудобно в 이제 этом. 그러다가 이 사람이 이제 예수님을 만나는 거예요. И так он встретился с Иисусом. 예수님이 여리고로 온다는 소식을 이제 들은 거죠. Услышал то, что Иисус придет в Ерихон. 이게 이제 중요해요. Вот это важно. 예수가 여리고로 온다는 그 소식이 이 사람 귀에 들렸다는 게 이제 은혜죠. Благодать была в том, что он услышал то, что Иисус придет в Ерихон. 이 소식이 이 사람한테는 내가 살 수 있는 유일한 길이다. Для него это было то, что это есть единственный путь, что я могу 내 жить. 인생을 바꿀 수 있는 절호의 기회다. Это есть шанс, чтобы поменять мою жизнь, он, наверное, так 그래서 подумал. 이 사람은 예수님 이제 보려고 했던 거죠. И поэтому он хотел увидеть его. 예수님 보려고 했는데 사람들이 이제 많잖아요. Хотел увидеть его, но было очень много народу. 그리고 이 사람은 이제 키도 작은 사람이고, И он был еще ростом маленький. 사람들은 이제 이 너무나 많고, А и людей было очень много. 그래서 이 사람이 예수님을 자세히 보려고
이 나무에 이제 올라가죠. 뽕나무에 이제 올라가게 되죠. И чтобы хорошо его увидеть, он забрался на эту дерево смоковницу. 여러분 이게 삭개오의 갈급한 모습입니다. Это вот есть жаждущая душа его. 뭐 그래 이 사람의 이 모든 문제가 이 갈급함 하나로 해결될 수 있는 거예요. И это все может разрешиться через вот эту душу, 그래서 получается, 우리가 하나님 앞에 жаждущую. 나아갈 때 정말 사모하는 마음으로 갈급한 마음으로 가야 돼. И поэтому, когда мы перед Богом стоим, мы должны вот любя или вот с жаждущей душою подходить к Богу. 문제가 있건 없건 상관이 없어요. Проблема есть или нет, разницы нет. 부자건 가난하건 상관이 없어요. Богатый или нищий, разницы нет. 모든 인간은 예수를 만나야 됩니다. Все люди должны встретиться с Иисусом. 예수님을 통해서 하나님 만나야 돼요. Через Иисуса нужно встретиться с Богом. 근데 하나님 만나는 길을 모른단 말이에요. Но не знают, как встретиться с Богом. 또 어떤 사람에게는 하나님 만날 수 있는 기회가 안 주어지기도 해. Но некоторым людям даже не дается шанс, чтобы встретиться с 우리가 Богом. 지금 이 시대에 이렇게 복음을 정확히 들을 수 있는 기회가 있다는 게 얼마나 В 감사합니까? этой эпохе то, что мы можем конкретную благую весть услышать, это же благодарность 사실 большая. 하나님의 주권이지만 우리가 조선 시대 같으면은 복음 듣기 힘들잖아요. И это если Божий суверенитет, конечно, но если мы бы родились бы в ветхом раньше, тогда бы было бы, конечно, тяжело услышать об этом. 여러분 이스라엘 백성들이 포로 생활할 때 그때 태어난 아기들은 좀 안 됐잖아요. Израильтяне, получается, когда они были в плену, тогда и дети, которые рождались, тоже обидно, 지금 жалко. 저 전혀 저 복음을 듣지 못하는 저 무슬림권이라든지 아니면 사회주의 국가라든지 이런 데 있는 사람들은 좀 불쌍하잖아요. Вот люди, которые, например, в мусульманской стране, которые живут, которые ни разу не слышали благую весть, жалко же их. 근데 그 어떤 것도 핑계 될 수는 없습니다. Ну, конечно, ничто не может быть оправданием. 하나님은 핑계치 못할지니라 그랬어요. 핑계하지 마라 Он 그랬어요. сказал, что не нужно оправдывать. 은혜가 진짜 있는 사람은 복음을 듣게 돼 있어요. Если действительно есть благодать, тогда ты будешь слышать 이 благую весть. 기회가 왔을 때에 삭개오는 아마 이날 세무서에 출근을 해야 될지도 모르잖아요. Когда этот шанс пришел, например, в этот день, ему надо было, может, на работу идти. 근데 마침 자기가 있는 그 여리고에 예수님이 오신다는 소식을 듣고 아마 근무 중 나왔겠죠. И услышав то, что Иисус пришел в Иерихон, наверное, во время рабочего дня он просто вышел, чтобы увидеть 그래서 его. 여기에서 시대적인 만남이 이제 이루어지잖아요. И тут происходит эпохальная встреча. 우리 인생에 찬양에도 있는 것처럼 최고의 만남은 그리스도 만난 거잖아요. Как у нас тоже в песне говорится, то, что самая лучшая встреча — это есть с 근데 이 Христом. 갈급함을 예수님이 모르겠습니까? Ну, что Иисус не знал, а вот это 그러니까 жажда 사람들이 души. 굉장히 많잖아요. Очень много людей было. 근데 예수님이 딱 눈을 들어서 삭개오 딱 눈이 마주친 거예요. 보게 된 거예요. Он раз увидел, взглянул и увидел Захея. 그리고 예수님이 그에게 말을 걸었잖아요. И Иисус говорил с ним. 수많은 사람들이 예수님 있는 데는 늘 있단 말이에요. Где Иисус есть, всегда есть толпа народа. 거기에 어떤 여자가 혈루증 여인이라고 이제 성경에 돼 있잖아요. Там же была также женщина одна, 아무도 모르게 예수님 옷가에 살짝 손만 댄 거예요. которая прикоснулась к его одежде, не заметив 근데 никого. 예수님 그거 아셨잖아요. Но Иисус же узнал же это. 누가 내 옷에 손을 댔냐? Кто коснулся моей 이때 одежды? 제자들이 뭐라 그러죠? Тогда ученики 아니 что 그 무슨 сказали? 말씀입니까? О чем вы 지금 говорите? 사람들이 이렇게 서로 그냥 막 밀고 땡기고 하는데 뭐 한두 명이 아닌데 Здесь- 사람 많은데요. Здесь очень много народу, здесь все толкаются, очень много людей. 그때 예수님 이렇게 얘기하잖아요. И тогда Иисус сказал: 아니다. 나에게 손댄 자가 있다. нет, есть тот, кто прикоснулся ко мне. 그냥 밀치고 땡기고 하는 그거하고 믿음으로 손댄 거하고 예수님 모르겠습니까? Что Иисус не будет знать то, что кто его толкает просто так, а тот, кто с верою, получается, за 여러분 патроном. 예수를 제대로 만나면 어떤 일이 생기느냐? Если по-настоящему встретишься с Иисусом, что произойдет? 우리 주님께서 내가 너네 집에 내가 오늘 묵어야 되겠다. Иисус сказал то, что сегодня надо нам мне быть у тебя в доме. 너무 놀라운 일이죠. Удивительно. 여러분 이게 얼마나 이게 어마어마한 일입니까? Это действительно большое дело. 그러면 삭개오가 잘한 게 뭐 있어요? Тогда что хорошего сделал Захей? 사실 이거 평생 죄 짓는 인생이잖아요. Он постоянно жил свою жизнь, где почти 남을 грешил. 괴롭히는 인생이잖아요. Такая жизнь, когда, получается, делает 그래요. 나라와 민족을 배신하는 행위잖아.
когда делает не очень хорошее, получается, и народу, и многим людям. 근데 예수님 우리 집에 오면 끝나. Но Иисус, если придет ко мне домой, то тому все 이게 покончено. 복음이에요. Это есть благая 우리가 어떻게 весть. 살든지 상관이 없어. Неважно, как мы живем. 아무리 죄를 많이 지었어도 괜찮아요. Если даже много грехов, ничего. 진짜 복음 모르는 사람들이 뭐가 어떻고 뭐 이런 죄를 짓고 저놈은 나쁜 놈이고 이 진짜 복음 모르는 사람이에요. Это действительно те люди, которые не знают благую весть, которые говорят, что он такой, он сякой, она такая. 오히려 죄를 지었다는 게 좋은 건 아니죠. Да, конечно, то, что грешить, это, конечно, 죄를 нехорошо. 지적하는 그 사람이 복이 없는 Но 사람이에요. тот, который постоянно вот так придирается этим грехам, у него нет благодати, благословений. 예수님이 삭개오 만나갖고 뭐라 к래요? Иисус, встретившись с Закхеем, что говорит? 한마디도 책망 안 해요. Ничто не говорил. 오늘 내가 너 집에 묵어야 Он 되겠다. просто сказал, то, что мне надо быть у тебя дома. 그럼 우린 뭐 하면 되느냐? Тогда нам что нужно делать? 삭개오가 뭘 했느냐? Что Захей сделал? 웰컴. Он сказал с радостью, 이거 끝나는 welcome. 거잖아요. 환영합니다. 너무 감사합니다. Спасибо, с радостью. 그래서 오늘 내가 영어 성경을 보니까 그런 거 옆에 영어를 보니까는 welcomed him gladly 기쁘게 기쁘게 환영했다. Говорится то, что он с радостью его поприветствовал. 이것만 잘하면 돼. Достаточно это только сделать. 근데 예수님이 야 오늘 내가 네 집에 들어갈게 그랬는데 거부하는 사람들이 있어. Но Иисус говорит, что я к тебе домой приду. Есть люди, которые говорят, что нет. 예수님이 마음의 문을 두드린다고 그랬잖아. Говорится, что Иисус стучится в наше сердце. 근데 문을 내가 안 여는 사람이 있어. Но есть люди, которые не открывают эту дверь. 이 사람은 천하의 불행한 사람이죠. Он, конечно, самый несчастный человек. 그런 부모 만난 애들 너무 불쌍하지. И очень жалко то, что встретились с такими родителями. 복음 들을 기회가 너무나 많았는데 Очень много было такого шанса, чтобы 너무나 많은 упустить 사람들이 его. 전도했는데 Многие люди его проповедовали. 또 정확한 복음을 들었는데 또 마음 문을 닫아. Услышали хорошую, правильную, благую весть, но опять закрывают свое сердце. 여러분 그래서 여기에서 이 삭개오는요 예수님을 이제 제대로 만나게 되죠. И тут Захей конкретно, получается, видится с Иисусом. 또 사람들은 또 수군거려. Но люди опять начали говорить. 야 예수님이라고 하는 저 사람은 저 삭개오 저게 얼마나 나쁜 놈인지 모르냐. Иисус что, не знает, что этот Захей очень плохой человек? 초대교회가 그랬잖아요. Первоапостольская церковь какая была? 이 그 무드장이 시몬의 집 베드로가 찾아가 그 이방인 만났다고 또 막 그 아예 그냥 총회를 열어갖고 막 얘기하잖아요. Когда, получается, Петр встретился, получается, с язычниками, они там сделали собрание и начали говорить многое. 제대로 예수님 만난 사람은 삭개오처럼 신앙 고백합니다. Те люди, которые нормально, конкретно встретились с Богом, они делают правильное вероисповедание. 내 재산의 절반을 가난한 사람에게 주겠다. Половину имени моего отдам я всем нищим, говорит. 혹시 내가 불의하게 불법으로 한 게 있다면 내가 4배로 갚겠다. Если есть то, что, например, я обидел их, тогда воздам вчетверо, говорит. 예수님이 선포하십니다. Иисус провозглашает. 뭘 선포하죠? Что провозглашает? 오늘 이 집에 구원이 임했다. 구원을 선포하시는 거예요. Он спасение провозглашает. 그리고 예수님은 내가 이런 사람 구원하기 위해서 왔다. Я пришел для того, чтобы спасти такого человека, говорит. 인자에 온 것은 잃어버린 자 찾기 위해서 온 것이다. Сын человеческий пришел взыскать и спасти погибшие. 예수님은 잃어버린 사람 찾기 위해서 잃은 양을 찾기 위해서 이 땅에 오셨다라고 얘기하고 있습니다. Иисус пришел на эту землю, чтобы спасти, получается, тех, которые потерялись. 예수님이 여리고 지역에 와갖고 이런저런 일을 많이 했겠지만은 성경은 삭개오라고 하는 이름 한 사람한테 모든 포커스를 맞춥니다. Иисус, приходя в Иерихон, конечно, были разные события, разные происшествия, но Библия, она, получается, акцентирует на Захея. 이게 우리 주님의 관심이에요. Это есть Господнее внимание. 우리 주님은 지금 오직이 잘 안 돼갖고 고민하는 사람, Те люди, которые не получается только, и они вот думают, 오직하려고 노력하는 사람, тот, кто старается, чтобы получилось 이런 사람 только, 찾고 있어요. таких людей он ищет. 아까 알라하고 잠깐 얘기했어요. С Аллой я чуть-чуть поговорил.
믿음이 지금 영성이 되게 좋아졌어요. Вера у нее лучше стала. 그래서 어떻게 얘기하다 보니까 베트남에 자기 요즘 마음이 많이 간대. Говорит, у нее есть сердце на Вьетнам. 자기가 베트남 사람이 요새 많이 만나진대요. И очень много встречается с вьетнамцами. 그 중에 자기가 알고 있는 베트남 친구가 있는데 여의도에 있대요. И Вьетнам, получается, друг есть, который живет в Йоидо. 근데 만났는데 귀신을 맨날 본대요. Встретился с ним, говорит, то, что постоянно бесов видит. 귀신한테 시달려서 죽을 것 같다는 거예요. Постоянно видит бесов, поэтому ему очень тяжело. 그러면서 너는 하나님 믿으니까 좋겠다 이렇게 하더래요. И он сказал, то, что так как ты веришь в Бога, наверное, тебе хорошо. 그 친구가 철저하게 불교 신자예요. Ну, он, получается, буддизм 그래서 알라가 верит. 얘기한 거예요. И Алла сказала, 아니야, 너도 예수 믿으면 돼. нет, ты тоже можешь поверить в 그래서 Иисуса. 복음을 설명했대요. И рассказала благой вести. 얼마나 귀중합니까? Это драгоценно же. 제가 아까 청년한테 물어봤어요. А то тоже молодежь спросила. 기도 집사 잘 되냐? Получается 24 молитвы? 너무 잘 된대요. Говорит, хорошо получается. 너무 감사하죠. Очень благодарим. 자연스럽게 이제는 기도 집사가 이제 전에는 예를 들어서 운동하면서 기도했는데 이제는 기도하기 위해서 운동한다 이렇게 얘기를 했어요. Раньше, получается, занимаясь спортом, он молился, а теперь занимается ради молитвы он занимается спортом. 여러분 우리가 할 거는 그거밖에 없어요. Нам достаточно только это делать. 오늘 이 사구의 말씀을 통해서 여러분들이 중요한 언약을 붙잡게 되시기를 바랍니다. Через это слово Захея желаю, чтобы вы ухватили за важный завет. 하나님께 모든 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу нашему. 우리도 사개와 같이 참 하나님 앞에 부끄러운 게 많이 У 있습니다. нас очень много того стыдного перед Богом, как Захея. 하나님의 은혜가 아니면 안 된다는 것을 고백합니다. Мы исповедуем то, что если не твоя благодать, тогда ничто не получится в нас. 사개오처럼 갈급한 자가 되게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы мы были жаждущими людьми, как Захей. 하나님의 은혜가 아니면 내가 절대 살 수 없다는 고백을 하게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы я делала такое исповедание, то, что если не твоя благодать, тогда я не смогу. 내 모든 어려움들 가운데 여호와를 위하여 단을 쌓게 해주시옵소서. Среди всех моих трудностей сделай так, чтобы я построил жертвенник ради Иегова. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘.